Привет, друзья! Мы в Карачаево-Черкесии на этот раз. Не так давно были в Кабардино-Балкарии. Там пожили немного, об этом есть несколько роликов на канале. А теперь у нас долгожданный отпуск, и мы отправились проверять, что же все находят такого в Архизе. Постоянно сюда возвращаются, пишут и выкладывают фотографии, пишут хвалебные разные оды этому району. Вот, поэтому отправились в Карачаево-Черкесию, в Архиз. Вот уже первая ночевка у нас была у самого входа. Нам предстоит красивый, надеюсь, маршрут на 7-8 дней. Такой лайтовый, не без каких-то спортивных достижений или особых трудностей. После этого мы остановимся в отеле уже на выходе с маршрута и, возможно, еще где-то погуляем уже в таком цивилизованном, менее диком формате. Надеюсь, будет интересно. Мы с собой взяли хорошее настроение, новое снаряжение, новые сублимированные продукты. Будем потихоньку по мере ролика обо всем этом рассказывать и показывать. Несколько слов о нашей дороге, которая не попала на видео. Получается, что мы прилетели в Минеральные воды, оттуда на такси. Доехали сначала за 100 рублей до Нового Баку. Это наша традиция, есть в этом прекрасном кафе-ресторане, прямо рядом с аэропортом. А вот уже из Нового Баку мы вызвали Яндекс.Такси, что, наверное, не так экономически целесообразно, потому что можно найти машину и дешевле. Но мы воспользовались Яндекс.Такси и построили маршрут через Альп-Индустрию, которая есть в Пятигорске. Есть также Альп-Индустрия в Архизе, но она находится, как и в Приэльбрусе, там около канатных дорог, работает ограниченное количество по времени, и рисковать с заездом туда, успеем, не успеем там и так далее, мы не стали. Поэтому в Минводах вроде тоже есть где купить газ. Основная цель Альп-Индустрии — это газ, была покупка газа. Но я заранее позвонил в Альп-Индустрию, договорился, что там мне отложат несколько баллончиков. И, соответственно, мы заехали туда, хотя по маршруту это, крюк небольшой получался. Заехали в Альп-Индустрию и потом направились к старту нашего маршрута, к повороту с шоссе на Софийскую поляну. Получается, в дороге где-то 3,5 часа. Нас высадили уже в потемках, и мы где-то 3 километра, 3,5 дошли до стояночки, где заночевали. Получается, я все стоянки, я постараюсь, трек я писать не буду, сразу говорю, там все будет понятно по местам стоянок, как мы шли. То есть здесь есть тропы, никаких проблем с составлением собственного маршрута не возникнет. Но места стоянок я постараюсь запоминать на карте и, наверное, координаты где-нибудь в описании к ролику выложу, чтобы, можно было как бы на карте визуализировать наш путь, да, проще, кому это будет интересно. Вы, наверное, уже заметили, что довольно часто в наших походах мы используем сублимированное питание, да, и, как правило, в последнее время это adventure food, потому что, несколько есть причин, потому что, легко купить в России теперь, в одном известном достаточно, по крайней мере, в Москве магазине это продается, как правило, в ассортименте. Цена вполне соответствует качеству, количеству, объему порции, да. И 3, это сам ассортимент, он содержит достаточно блюд без мяса, потому что мы не едим мясо. Вот. Но именно к этому походу в этом магазине, известном достаточно, по крайней мере в Москве, закончились все сублиматы, видимо, летний сезон там и так далее, все скупили. Вот. И мы заказали Track and Eat. Это немецкие сублиматы, которые раньше были тоже представлены в России достаточно, вот, но потом куда-то делись, но их
можно легко из Европы заказать. Цена, кстати, получается плюс-минус, как если вот у нас покупать Adventure Food. Вот. Track and Eat я выбрал, потому что уже был знаком с продукцией этой фирмы, мне нравилось, когда-то я ел эти сублиматы. И у них тоже большой ассортимент блюд без мяса. Мы будем пробовать разные блюда. Мы взяли несколько блюд с собой. Будем пробовать разные блюда, рассказывать как вкус, так между делом. Что по упаковке могу сказать. Это вот первый наш завтрак, брекфаст. Какой-то омлет, видимо, или яичница. По упаковке. Упаковка, с одной стороны, очень удобная, потому что здесь есть две отрывашки. Вот первая отрывашка, ее уже нету. Ее надо использовать для того, чтобы туда налить воды, все перемешать. И для тех, у кого короткие ложки, большая проблема этих пакетов сублимированных, что их неудобно поглощать обычной ложкой человеческой, да и длинная иногда не очень, она вся пачкается. Для тех, кто хочет удобно поесть, есть еще одна отрывашка. Вот. Уже после того, как заварилась, можно укоротить пакет, удобно есть. Здесь есть так же, как и в Adventure Food, такая мерная шкала деления, но в Adventure Food оно обусловлено тем, наличие этой штуковины, что в инструкции сзади четко написано налить воды до деления 7, например, или 8. И это деление, оно ярко выражено. Здесь же написано налить 185 миллилитров. И есть вот это вот. Как-то, наверное, вот эти вот деления можно конвертировать в миллилитры, но я пока не научился, это первый опыт, поэтому на глазок получается, на глазок. Ну все, так красиво, лаконично, тут горное озеро, как вот в Архизе прям вот фотография это, да? Сейчас попробуем, у нас уже заварилось все, расскажем. Это омлет с томатом, перцем, короче, с овощами. Посмотрим. Кристина, ну как тебе? Мне понравилось. Олег сейчас затер, что ему не очень нравятся сублимированные яйца, потому что они странные на вкус. Ну, есть такое, это не совсем похоже на домашние приготовленные яйца, но в целом нормальная питательная жижа у нас получилась. Что мне понравилось? Мне понравилось, что калорийность общая, вот всего, что здесь получилось, 641 килокалорий. Это, в общем, довольно сытный завтрак, то, что надо, если ты ешь два раза в день. И еще мне понравился состав. Там вот вообще ничего лишнего, буквально 2 строчки. Яичная пудра, масло, молоко, лук, томаты, ну и так далее. В общем, по-моему, здорово пока что. И довольно вкусно. Софийская поляна представляет из себя довольно печальное зрелище. До горизонта видно автомобили, кемпинги, дома какие-то, хаотичная застройка. Ночью было ужасно идти из-за постоянных машин, постоянно какие-то заборы, мешающие пройти. Но, ну не ночью, а в темноте, вот когда мы вчера шли. Но темнота, она скрывала весь масштаб. И при свете дня, конечно, все стало еще печальнее. Причем, по ощущениям, мы здесь были в прошлом году, все еще усугубилось, потому что ну, больше стало построек разного характера. Музыка вечером, какие-то, похоже на какой-то огромный open air. Вот. Мы сейчас уже вышли на тропу в сторону ледниковой фермы, куда мы направляемся. И отсюда не так все это, конечно, видно, но вот кусочек, самый краешек, где вот перед вами там вот припаркованные машины, палатки, все это, вон, даже рядышком вот тут вот. Вот, все это вот чуть дальше еще в большем количестве присутствует. До ледниковой фермы ведет вот такая вот грунтовая дорога. Ну, она доступна, я так понимаю, только более-менее проходимым машинам. По ней забрасывают туристов погулять
к водопадам Софийским, к леднику Софийскому, ну и тем, кто хочет на Софийские озера сходить. Поэтому у нас сейчас путь будет сегодня еще такой в цивилизации, по вот этой дороге. А надеюсь, что завтра мы уже покинем места, где хотя бы есть машины, да, останутся только люди нам встречаться. Вот, ну посмотрим. Вот получается наш путь. На самом деле к Софийским озерам есть еще одна дорожка, более интересная, которой мы пытались сходить в прошлом году в выходные, когда жили в Пятигорске. Но у нас немножко не получилось. Но отсюда вот этот путь видно. Он начинается с экотропы, с того места, где мы вот ночевали. Идет по вот этой вот как бы взлет, вот здесь вот через лес. Потом выходит вон туда. И вот там вот отсюда не видно такой, как водопад. Стекает из озера Орленок. Вот, надо подняться к озеру Орленок, потом подняться еще выше, и вот по тем горам, как бы с другой стороны Софии, вон там снизу река София, можно прийти на Софийские озера. А мы идем как бы с более классического и распространенного, благодаря вот этой вот автомобильной дороге, ну, заходика со стороны ледяной фермы. Но мы на самом деле не из-за дороги так идем, а из-за того, что хочется не обходить Софийский ледник и Софийские водопады, и посмотреть еще эту достопримечательность. При Эльбрусе мы, когда ходили по горам, купили СИС, да, по-моему? СИС фирмы, таблетки, ну, этот, изотоник. Да. Там несколько вкусов есть с содержанием кофеина, есть без содержания. Мы взяли, конечно, без содержания кофеина, а вкус не помню какой. Клубника с лаймом, ты что? Ну, она как бы, эти все вкусы синтетические, они не очень как бы похожи на настоящие. И, честно говоря, они быстро надоедают. То есть от этих таблеток сначала я вообще клал по 2 на бутылку. Потом стали класть по одной, и даже по одной, конечно, он не такой ярко выраженный вкус, но все равно он быстро надоедает. Поэтому в этот поход решили взять остатки того тюбика. И я вместе с сублиматами заказал немецкую вот такую вот такие изотоники Electrolyte Sport Drink. Очень важно, что, ну, видимо, считает производитель, что здесь нету сахара, потому что это написано крупно, со вкусом цитруса. Вот, поэтому будем мешать то это, чередовать, и надеюсь, не так сильно надоест. Вот, развели первую таблетку. Пока нормально. Вкус почти отсутствует, а запах лимончика. Здорово, то, что надо. Итак, друзья, позади где-то 8,5 километров и в районе 400 метров перепада, по-моему, если я не ошибаюсь. Мы дошли от Софийской поляны практически до ледниковой или ледяной. Ледовая ферма. Ну, какой-то фермы. Вот. Соответственно, эта ферма вон там. Там же есть кафе, мы туда попозже прогуляемся. И там же, судя по всему, огромная парковка. За мной вот еще одна парковка. Вот тут вот места уже начинаются, где лагеря, палатки стоят. И вот туда вот уходит тропа к Софийским озерам. Мы планируем найти место под палатку, встать где-то здесь, а потом пойти погулять к водопадам. Может быть, на седло. Вон оно, седло. Вот ледник. И водопады видно прям прекрасно. Вот, что хочется сказать. Хочется сказать, что в сезон, может быть, ранней весной, или там в начале лета, или осенью, иная картина. Но в сезон мы шли специально, чтобы не было скучно, и чтобы вот вам рассказать о масштабе, так сказать, катастрофы, считали. И у нас получилось, какой счет? 56
56 легковых автомобилей. Это внедорожники. Да, Это внедорожники разные, да. УАЗики, немного личного транспорта такого полноприводного, там Да. штуки 2-3. 10 буханок. Туда же должны были попасть шишиги, но они не ехали в ту сторону, но мы видели, как они возвращались. То есть они до нашего выхода забрасывали людей. И 20, а-ля мототранспорт. Мы туда отнесли мотоциклы, которые встретили. Квадроциклы и багги. Да. Итого 56, 10, 20, да, вот такой счет. 86. И это только в одну сторону мы видели, еще люди возвращались. Некоторые, кстати, из этих машин делали по несколько рейсов, но некоторые, которые возвращались, мы их туда не встречали, да, то есть они раньше уже, да, проехали. Вот. И были, да, и крупные шишиги. Вот. Чтобы вот объем осознать, каждая машина перевозит, там были машины, УАЗики, которые там по 7 человек везли, да, были буханки, которые тоже довольно вместительные. Пришли, встали на стояночке под началом тропы к Софийским озерам, чтобы утром туда стартануть. Около реки, такой красивой. Пьем чай и выдвигаемся налегке в сторону водопадов и Софийского седла. Попробуем туда прогуляться, докуда дойдем. Что хочется сказать? Очень много зверей. Зверей? Да, мы столько зверей всяких видели. Я не ожидал даже этого. Почему? Это же прекрасно. Ну да, мы видели какого-то зайца или кролика ночью, прямо на Софийской поляне, очень странно. Он был огромный, но при этом дикий, как бы, вроде, Но при этом странного раскраса. он был черно-белый, такой, как шахматный, короче. Да, ну это какой-то, да, сбежавший беглец, видимо, какой-то. Вот. Мы видели соек, видели Соек целое семейство. стада разных животных. Да, коров здесь много. И здесь, вот видно, пасутся домашние коровы, и среди них таким особняком пятно каких-то странных, Парнокопытных. да. С рогами по-другому, с другим изгибом, и Да. они такого одного цвета, и они обособленно держатся Да. своей группой. Но тусуются вместе с коровами при этом, но как бы только вместе. Не знаю, просто супер. Я здесь еще встретила семейство мухоморов вот на соседней поляне. До сих пор под большим впечатлением, какие они симпатичные. Просто дико красивые грибы. Все, что наверху, зрелище, конечно, фантастическое. Там гигантский ледник, куча водопадов, даже не знаю посчитать их, да, много, короче, водопадов. С правой стороны, слева видно Софийское седло, куда мы попробуем дойти. А вот все, что снизу, конечно, удручает. Здесь гигантский палаточный лагерь с автомобилями и шатрами какими-то, шашлыками и прочей, всей атрибутики соответствующей.
Так, ну чего, мы, значит, после того, как прошли вот эти 8 километров, встали на стояночку лагерем, пошли гулять в сторону водопадов. Там их несколько. Сначала было удручающее какое-то настроение, потому что... Аномально много людей, больше, чем на Дерпинском карнизе. Да, Сюда можно забрасываться на машине очень-очень далеко, поэтому здесь много людей. Вот, да, много людей, машин, какие-то шашлыки непонятные. Ходят люди, видно, далекие от туризма и гор. Вот, сначала это как-то напрягало, но потом, когда мы дошли до водопада, это уже как бы было время обеденное. Там оказалось, что совсем людей уже мало, они все спускались нам навстречу в основном. Мы прошли, и все доходят, основная масса, к первым же водопадам и дальше не идут. Есть, получается, нижняя тропа, которая ведет мимо водопадов, к ним не подходя как бы, на Софийское седло. А есть верхняя тропа, которая ведет через все водопады, прямо тоже к Софийскому седлу. Мы хотели, собственно, пройти через водопады. Пошли по тропе, людей там уже почти не было, очень красивые водопады, классные. Можно даже не купаться, потому что есть водопады, где там прям рядом находишься и тебя омывает брызгами. Вот, супер место, красивое очень. Но от одного из водопадов довольно бурный ручей течет, и он как бы тропу пересекает. Ну и на самом деле рано утром или не в конце августа, а там в июле, например, там легко можно перебраться и как бы не такой объем воды. Мы попали как раз уже в вечернее время, в конец августа, воды много и как-то рисковать не хотелось, потому что там такой уклончик и вот этот ручей, он бурно-бурно вниз туда, да, сразу устремляется. Много порогов. Да. Это кажется опасным. И мы пошли по одному из ручейков вниз, спустились на нижнюю тропу. Долго искали, как, получается, перейти речку, чтобы все-таки сходить на седло. Вот, в итоге нашли переходик, перешли, но до седла немного не дошли. Сколько там, буквально... 200 метров по высоте и 500-600 метров по расстоянию, потому что уже темнеет. И как бы что там делать в темноте, и потом в темноте спускаться. У нас и так отличная акклиматизация вышла, хороший день, поэтому спускаемся вниз. Доброе утро. Ночью была гроза, но такая, с небольшим дождиком, никакого ливня. Мы сегодня чуть попозже встали после вчерашнего насыщенного дня. Выглянуло солнышко, очень ясная, хорошая погода. И вот мы завтракаем и выдвигаемся к Софийским озерам. На завтрак у нас очередное блюдо от Track and Eat. Кускус, не пойми с чем. 558 килокалорий. На этот раз, кстати, здесь сзади написано, что надо налить воды 300 миллилитров приблизительно 7 сантиметров. То есть вот до вот этой вот отметочки. Но отметочка почему-то не выделена. Сейчас позавтракаем, попробуем как на вкус и будем выдвигаться. Получается 900 метров где-то набора нас ждет. И 3,5-4 километра. По пути будут какие-то водопады, будет поворот еще на одну клевую тропу, которую когда-нибудь, может быть, исследуем в следующий раз. Вот. И, собственно, Софийские озера. Ну как, Кристина? Перед нами водопады Ак-Айры, а мы держим путь к другим водопадам, вон там вот тоже есть, и потом к Софийским озерам.
Вон тропа на Софийские озера. Надо вон туда идти вот. Вон оттуда мы пришли. А вот здесь вот, не видно за перегибчиком, я только что купался под водопадом. А сейчас я нахожусь на тропке, которая ведет на поляну Псыш. Окружная архызская такая тропа. Судя по всему, судя по названиям всяких ночевок по пути и вершины, которые открываются, это такая альпинистская тропка. Здесь вот водопад, тот же ручей, который образует водопад, под которым я только что купался, только вот другой водопад чуть выше. И я решил прогуляться по этой тропке, вот так вот, набрать метров там 400-500, сколько хватит времени, а Кристина там у водопадика отдыхает, ждет меня. Вот спартаковские ночевки. Вот так вот тропа идет туда вот. И там вот где-то в часе ходьбы песчаные ночевки. Ну и там дальше уже тропка идет к каким-то озерам, даже по леднику. Вот. Но до песчаных ночевок час где-то, я, наверное, уже туда не успею. Чуть поближе подойду. Ну чего, друзья, вот теперь вон туда дальше, песчаные стоянки. Дальше можно прийти на Зеленые озера. Можно двумя путями через ледник. И если там проблемы, то не через ледник, а через еще одну группу водопадов спуститься к реке Псыш. Тропа здоровская, людей вообще нет. Я обязательно этим маршрутом походик схожу в будущем. Вон оттуда мы пришли. Вот такая вот предгрозовая красота вокруг. А теперь нам вот на тот перевал, вот перед вот этим пупырем, вот так вот. И там уже за перемычкой будут озера. Еще метров 300 набора, где-то может быть километр ходу. Охренеть! Ничего, Кристиночка, поделись впечатлениями. Тут очень красиво. Как тебе дорога? Ну, я устала. Озера замечательные, да? Озера очень красивые, да. Дорога, ну, я видела, сюда люди, видимо, одним днем бегают с палками, с рюкзаком, без проблем. С нашими рюкзаками, с моим рюкзаком, мне было сложновато. Ну ничего, дошли, да?
Вот оттуда мы пришли. За облаками не видно. Это большое Софийское озеро. Посмотрите, какая красота. Причем и с солнцем красота, и без солнца красота, и с облаками, и без облаков. Просто фантастически. Постоянно все меняется. Постоянно очень красиво. Вон там вот еще одно озеро. Вот. А мы на таком перешеечке между двух озер встали на стояночку. Вот получается палатка наша. Там вот еще одно озеро. Тут у нас кухня. Вот. Так. Так вот. Вот с таким видом будем стоять. Так, на ужин у нас трекадит, ризотто с садовыми овощами. Кристина, Вот выглядит. пробуй. Так, тут, наверное, перемешивать надо, да? Пахнет вкусно. Ну, выглядит вот так. Супер. Как в сравнении с Adventure Food? Ну, чуть-чуть по-разному. Они разные наборы овощей используют. Ну, Чуть-чуть что по-разному. вкуснее, по-простому. Нет, так не получится. Оба очень вкусные, вот так скажем. Могу сравнить с этой точка С равновесием. с равновесием. Не, ну это легче всего с равновесием сравнивать. Что не сравни, все будет не в пользу равновесия. Такое вот у нас доброе утро. Мы завтракаем в палатке, потому что снаружи непогода. Вот Олег. Олег, доброе утро. Расскажи, что мы вчера про спальник заметили. Нормальная рожа. Да, очень красивая. Спальник, который мы с собой взяли, Big Agnes двуспальный. Он всем хорош, но есть один нюанс, что в сборе с ковриками вместе он занимает всю площадь палатки. И получается, что приходится либо на нем там раздеваться, переодеваться, грязные какие-то вещи могут на нем быть. Вот есть, например, неудобно, потому что спальник быстро становится грязным. И в крошках, в разных прочем всем. Вот. А если делать иначе, вот мы сейчас так сделали, то надо как бы высвобождать коврик из него, чтобы вот, ну, то есть обычный спальник можно взять, отбросить в сторону, куда-нибудь в голову там, например, и спокойно там есть, переодеваться, делать какие-то дела. А с этим так не прокатит. Надо либо разбирать полностью всю эту конструкцию, либо пачкать спальник. Вот. И то, и другое так себе.